Запустил? Запустил. Поехали. Поехали! Блять, сука! Пять сек! Блять, у меня шлем слетает. А? Шлем слетает. Это из-за того, что, блядь, у меня этот, ну, он не затянут. Мне сейчас надо хвост сделать, чтобы он меня там хотя бы хвостом держало. Чего как опасно встали-то? Sorry guys. Alright. Это не та батарея была. Ай, бля. Сука. Good morning, guys! Дерутся, блядь! Да! Насрали! Туда? Поехали. Байках? Да. Давай. Да. Надо развернуться.
Я чуть не упал. Сейчас будут у всех болеть. Как казалось, мы тут не одни. Это не совсем дикое место. Что-то едет. Реагируйте, уроды!